Загородный оздоровительный лагерь «Костер» считает дни до встречи с детьми. Уже в эту субботу здесь дадут старт летней оздоровительной кампании. К приему отдыхающих уже все готово. В этом году лагерь будет работать практически все лето и примет больше 1500 девчонок и мальчишек. В этом году, лагерь будет работать в 4 смены, в отличие от прошлого года. И здесь отдохнут порядка 1600 детей за все 4 смены. В первой около 300 будут отдыхать детей. Лагерь уже полностью готов, штат весь сформирован. Программа лагеря также она написана. Лагерь готов к приему детей. Убедиться в этом лично прибыла специальная межведомственная комиссия. Территория обширная, как в Костре, так и в лесном городке. Проверяет все от корпусов до столовой. И посмотреть здесь действительно есть на что. Капитально отремонтирован банно-прачечный комплекс, приобретено новое оборудование. Яркими красками встретит отдыхающих столовая. 300 посадочных мест, новые столы и лавки, которые гораздо удобнее прежних. Для более комфортного проживания в каждой комнате жилых корпусов установлены тепловентиляторы. И в центре уличной территории современный детский городок. Немало новинок и в лесном городке. Интересными и насыщенными будут все дни отдыхающих. Программа отдыха и оздоровления детей в 2019 году называется «Летний дивертисмент». Полностью вся направленность будет посвящена году театра, проводимому в России. Каждая смена – это отдельный театральный акт. Первая смена называется «Добро пожаловать в театр». Вторая смена – это «Магия театра». В третьей смене мы приглашаем всех в страну театралию. И четвертая смена – это арт-площадка «Костер», где как раз пройдет последний заключительный момент, как торжественное закрытие сезона. Обойдя территорию, межведомственная комиссия проверяет документацию и выносит вердикт. С незначительными недочетами, которые будут устранены в ближайшее время, «Костер» готов ко встрече с детьми. По итогам проверки можно сказать, что лагерь улучшает свою материально-техническую базу ежегодно. На текущий момент мы уже проверили все корпуса жилые, в которые будут заселяться совсем скоро дети. Проверили столовую, обошли общую территорию, посмотрели все санузлы. И можно констатировать факт, что условия достойные, и лагерь готов к приемке детей. По опыту можно сказать, что лагерь «Костер» имеет достойную базу, и в сравнении с остальными лагерями области мы находимся на очень достойном, я даже сказала, высоком уровне. Старт первой смены уже не за горами, однако еще есть возможность стать частью большой дружной компании «Костра» или лесного городка. Отдохнуть в экологически чистом месте с пользой для здоровья и ума. Путевки еще есть, но стоит поторопиться. На сегодняшний день план по детям, котовские дети, которые планируют отдыхать, мы практически выполнили. Остается еще немного путевок, поэтому всем родителям, которые еще забыли, еще не успели обратиться в Центр социальных услуг, мы рекомендуем обращаться, приносить все необходимые документы. И на первую, вторую смену остается еще совсем немного мест, а третья и четвертая смена еще недоукомплектованы, поэтому мы ждем заявлений в Центре социальных услуг. И, как вы видите, условия достойные. Вы можете с удовольствием отправить своих детей сюда отдыхать. Увидеть привычные лагеря в обновленном варианте дети смогут уже 1 июня. С началом лета стартует первая лагерная смена, которая откроет летний сезон 2019. Оксана Леонова, Игорь Шмырев, Котовские новости.